муся капец. 10 минут ехать, мы еще проспогаемся. Это все Все, что здесь У это все гудинский а а... да. Наша с первого мая. мая вы же поняли, что мы через год так только приехали А, а вы арендуете? Я... Нет, я также арендую. Я. <тъехническая> я шел, <тъехническая> мы Центр, в, центре, в То есть у меня не было проблем. Да? Единственное, что они он не любит этих вот сидеть, для... а, это я а, этих... ну, а, а что там? Это я открыто это да. То есть там можно, как... Сбер, брюхом... у нас нет? Что ты купила? У купили? нас да. Тут можно да. сохранять вещи, да? Да. Да, слушай, да. Тут, а надо квартиру. Тут целая комната.

Нет, да. то индивидуальная дорожка ну, туда и заберут. Здесь, здесь э, отапливается пол везде. Uh -huh. полы, да, Да. Uh -huh. сам не накручивать? сколько надо, в каждой комнате есть здесь вот одна сумму. Ну вот если от джоб-центра вот эта оплата, то они же там считают какая-то сумма, которая ежемесячная, а какая-то за отопление. Я сейчас за 7 лет вообще ничего не знаю. Они вам дали квадратуру, сколько вам положено? Не, ну ваша вроде подходит, подходит, да, да okay. и по цене, Теперь... только цена непонятна. Цена 8, получаете... 803, это, 803. это я получу ферментом. Uh -huh

Газ мы платили 138, но его только в этом году сделали. Я mm -hmm. не знаю, буду я сейчас доплачивать или мне я меньше, наоборот, mm -hmm. Сколько это, я не знаю, будет стоить. То есть надо где-то 150, как минимум, то Я поэтому на 200 вот написала, а, ну, так, 200, да. приблизительно, mm -hmm. а там не знаю. Но быть. они могут пересчитать это все. Же... Ну, да понятно, да, понятно. Да. Не, ну, Примерно это... я за него да. отдавала в месяц. А mm -hmm. Ага. Да. Она идет со шпилькой и, и с этой... Все, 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 все Я за 500 ее брала, а за 500 ее не ага. вот. а, а раздую. Остальное все подгорется бесплатно. Это, она работает? Конечно. Конечно. здесь? Не нет, нет, здесь хорошо.

А кто внизу? Что нибудь В гараже. Кстати, вам гараж нужен? У него два вообще. Да. Есть, есть, есть просто парк пляж, вот стоит там моя машина. А еще он сказал, у него два гаража. Один гараж под, не подо мной, а следующая дверь. И один, по-моему, вот напротив дом. С той стороны вы там, когда ехали, не видели, а сколько вам Это я не знаю. Потому что я машину купила уже позже. Я у него не просила. Не, если у нас тут можно. Если можно просто ставить, то. Ну нет. да, нам. Ну вот эти надо. 803 идут эти 25-го года. Они тарел. идут в эти а, а, да. exactly. -то деньги. Только я шутки не разумела, не Проходите, да? Нет, я понял ваша Дима, да? Это за ее. Вот мы так то приехали, тоже хозяева были, это они ее покупали, ну-ка, вставили. И тоже нам вот так. И она мне ее запекла. Ну и я плачу. Кого ее? Вот это все. Кухня. А. -а, -а, -а. Шкафы, вот это. Это мы поменяли. Была нам доска. Она тоже рабочая, но она уже такая. То есть за мебель нужно. Я также ехала сейчас в квартиру, она у меня намного меньше. Угу. 200 я отдала за кухню. Если ее не покупали, мы просто ее снимаем все. Угу. А, и снимается вместе и плита, и посудомойка, и, мойка, все вместе снимается, и вытяжка, все прям снимается. Угу. Я чего тут посуду не буду мыть? -то. А ее не надо, ты туда поставишь ключ. Не признавайтесь, не признавайтесь.

Ой, кажу, не кричи. У нас до скольки, где-то табличка там была. Она подходит. Конечно, же, ведь так обидно да. будинок ты Потихоньку спускайся Потихоньку Не спеши, говорю. Бусах, в Бабе, в Бабе. Сюда сюда мы сортуем. Сюда, и, да, да. Угу. и велосипеды здесь можно оставлять. Да. Да. Ой, чем пахнет. Чувствуешь? Ну ты что будешь в квартире находиться? Иди. Не, я понимаю, так а ты на проветривание открываешь окна. Ну, чем ты? ты... С этой а? стороны. Конечно, конечно. Я вам говорю, увидите себя хорошо. А вы? А ключи для... Я не знаю. Подобается, только не хозяевам квартир. Я зараз. А. Та зараз чекаємо тата. Я вже сама і спать хочу, їсти хочу. Нема їсти. Зараз поїдемо додому. Їсти. Нема нічого, зайка. Коротше, ми подивилися ту квартиру, приїхали інші люди. Чоловік з дітьми пішли пройтися, чи є тут десь чи парки, чи скверики, чи. Майданчики, а, а тут асфальт це і це? будівлі. Немає ні, ні зелені, ні. Ви ну, коротше, до бізнесовою. Бли... Місця, де можна погуляти, півтора кілометри. І школа десь там, мабуть. Я так на карті Ой, прикинула. Вона має ви спитати ви в господаря, господар, чи ти погодиться ти ти чи ти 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 ні. У них вчора двоє людей дивилися, зараз дивляться. Хотілося посліхати. Вот Илана, вот Алена. Выходи, выходи тут. Альвиночка, иди сюда, сюда дочь, будь с нами, пожалуйста. Алло, -то, -то. Ты чуешь на меня, чем нет? Все туда идут, а ты сейчас загубишься. не ты Да, да, да. Эли, иди туда сам. На другому поверсі три кімнати, балкон, траса шумить, і ванна. Мам, ти видіть у кого зі квартирища? Це моя короточкою.

Куду тут два тисходит? 140 квадратів, так? Потихеньку. <тилуч> потихеньку все. <сьогодні. тилуч> тримайся, Вниз дивись. <тилуч> <сам ще, потихи>, Эй, <тилуч> <L>, дай ручку. <тил> <тил> Сама <тил> тримайся. Кидер, кидер Боже... під она на втором этаже ванна шли? А сколько получается тут э, кимнат? 140 квадратов 140 квадратных метров Так, тут получается, раз, два Тут две кимнаты А там тоже кимнаты Заготовка Mm -hmm. Дівчата, а ну ка назад. Гар, гарден, окей. Кухня. Mm. Я, перемоги, і кох... Получається э, чертак, плюс дві mm. кімнати. П'ять э, кімнат. Для джоп центру потрібен цей документ. І чим раніше їм відвезуть, тим швидше вони мені І Тому з вами закінчимо договір. Лися ми два варіанти: квартиру і будинок, і е, від будинку ми відмовилися, тому що там за ну, для нас ну завеликий. Хоча він каже, що по квадратурі Джоб центр нам одобрить, але е, мені не подобається там три поверхи, дуже багато сходів. До того ж, там пахне каналізацією, потрібен ремонт. Скільки це часу, грошей займе, ну тобто там взагалі кухні немає. Другий, третій поверх більш-менш жити можна, а перший там таке, поруч траса шумить. Ну, Коротше, ми від того варіанту відмовилися. Продовжуємо перебирати харчами, як ви кажете. А, подивилися ще квартиру. А, також там район такий, що над гаражами, поруч мийка, миючим пахне. Коротше, хоча сама квартира нібито і непогана, хоча і вона для мене завелика, тому що я звикла в більш-мен маленьких приміщеннях мешкати. Коротше, ну ми ні на що не сподіваємося, тому що там черга стоїть, ціна хороша, навряд чи господар нас обере. Чекати, чи буде йому цікаво чекати джоб центру згоджень цих. Я так зрозуміла, що там багато людей на перегляд приходили. Ну, Такі варіанти подивилися ми.